Казань – город с богатой историей, но способен удивлять даже в наши дни. На днях на одной из оживленных улиц Казани можно было наблюдать, как непревзойденные специалисты относятся к российской власти. Еще несколько лет назад подобное событие было бы невозможно представить. Сейчас же мигранты, которых наши чиновники считают необходимыми для подъема российской экономики, демонстративно игнорируют не только простых россиян, но и представителей правоохранительных органов. Разберем все подробности в нашем выпуске. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Для многих из нас встреча с полицейскими – это ситуация, которую лучше избегать. Особенно внимательным мы к сотрудникам госавтоинспекции, ведь они с легкостью найдут повод для штрафа. Однако для выходцев из соседних стран эти служители закона не представляют угрозы. Наоборот, они намеренно ищут с ними встречи и вступают в конфликты, уверенные в том, что дядя Турал всегда порешает. Представьте себе оживленный участок дороги в Казани, где автомобилисты стоят в 3 ряда. На крайней левой полосе среди прочих машин стоит белое Рено, а прямо напротив – патрульные инспекторы в своей Шкода. Такое соседство должно было бы дисциплинировать водителей, но пассажиры французского кроссовера явно думали иначе. На видео, опубликованном в нескольких телеграм-каналах, видно, как из Рено внезапно вылетает жестяная банка с остатками напитка и устремляется прямо в патрульный автомобиль. По траектории видно, что банка должна была попасть точно в боковое окно автомобиля с опущенным стеклом. Можно было бы предположить, что это случайность, и пассажиры Рено не заметили патрульных рядом. Однако за банкой последовали 2 руки, демонстрирующие инспекторам неприличный жест с оттопыренным средним пальцем. Только представьте, что чувствовали застрявшие в пробке люди. Возможно, многие подумали, что на улицах Казани снимают фильм. Ведь кто в здравом уме станет бросать банки и стаканчики в полицейских, особенно учитывая случаи, когда за такие действия сажали в тюрьму? Но это не было кино, это была наша суровая реальность. Инспекторы, пораженные такой дерзостью, незамедлительно включили мигалки и прижали нарушителей к отбойнику. Из патрульного автомобиля быстро вышли ребята в форме и направились к Рено. Распахнув заднюю дверь, они достали уроженца одной из республик Средней Азии. Что его так опьянило, неизвестно. Возможно, насвай затмил ему разум. Но виноватым он точно не выглядел. С выпирающей грудью он начал спорить с сотрудником ДПС. Запись оборвалась, и чем завершился этот инцидент, остается загадкой. Главный вопрос – зачем? Ведь даже если пассажиры Рено были очень необразованными, они не могли не понимать, что такое поведение не пройдет безнаказанно. Так что же это было? Вариантов несколько, или были сильно пьяны, хотя это маловероятно, или кто-то направлял их в действие. Что их ждет в худшем случае? 15 суток на государственном обеспечении. Это не так страшно. Мигранты иногда живут в таких условиях, что ИВС может показаться 5-звездочным отелем. Однако такие выходки сильно подрывают авторитет власти. Нет сомнений, что через несколько дней имена этих героев станут известны всем, и приезжие начнут восхищаться поступком своих соотечественников. Еще один инцидент в Казани. Если коротко, пьяный мигрант на арендованной машине снес 2 столба, но свидетели не стали молчать. Имя товарища водителя осталось неизвестным, но его действия попали на видео и уже распространились по соцсетям. Иностранный специалист арендовал машину и отправился колесить по городу. Сбил 2 столба с дорожными знаками, остановился и стал уговаривать очевидцев никому не сообщать о случившемся. Мол, не спал 2 дня и все такое. С каршеринговой компанией обещал сам договориться, купить им новое авто, а старое увезти, вот-вот вызовет эвакуатор. К счастью, люди его не послушались и все-таки вызвали полицию. Их предположения подтвердились, особо ценный специалист оказался в стельку пьян. Вот как историю с наглыми мигрантами оценили люди в социальных сетях. Любое правонарушение, совершенное лицами, не являющимися гражданами России, должно караться вдвойне. И гражданство России нужно давать только если мигрант лет 10 не совершил ни одного правонарушения, считает Александр. Естественно, провокация плюс миграционная политика, которая позволяет им борзеть. Что с них спрашивать, если сам министр МВД считает, что всего 4% правонарушений от мигрантов, комментирует Татьяна. Я тоже считаю, что много иммигрантами делается нарочито, на показ, преступления с особой жестокостью, тоже считаю, что это заказ, пишет Анна. Среди них идет пропаганда и, скорее всего, подготовка к чему-то глобальному в России. Они к этому морально готовы и не боятся даже полицию. Вот эта готовность и ожидание дает такие результаты в виде агрессии даже в сторону полиции, считает Алексей.
Очередной раз возникает вопрос, для чего эти специалисты к нам приезжают? Если в отношении представителей власти они себя так ведут, то как они относятся к обычным гражданам? Что происходит у нас в стране? Задается вопросами Александр. Многие уверены, что это проплаченная акция. Тогда почему полиция действует столь беззубо? Не хочется проводить аналогии с США, но полицию там на самом деле боятся. Кстати, за последние сутки это не единственный инцидент, где против полицейских были совершены противоправные действия. В подмосковном Ступино в день города группа кавказцев набросилась с кулаками на мирно отдыхающих граждан, которые не пожелали им уступить лавочку, а когда на место прибыли полицейские, они переключились на них. В результате несколько увесистых ударов прилетело в лицо одному из стражей порядка. Негодяев, конечно, скрутили, но потом отпустили. Стало известно, что отчет по расследованию этого дела хочет получить и председатель СКР Александр Бастрыкин. Помимо всего прочего, он не согласился с тем, что подозреваемых отпустили после задержания. Теперь они снова должны быть доставлены в отдел, а затем, вероятно, переданы в СИЗО. Все решится по итогам суда. Отдельно в пресс-службе СКР добавили, что в материалах, составленных в отношении фигурантов, добавилось статей и переквалификаций. Следственными органами ГСУ СК России по Московской области возбуждено уголовное дело по статьям хулиганства, применение насилия в отношении представителя власти и оскорбление представителя власти, по факту хулиганских действий в отношении жителей Ступино и нападений на полицейского, прибывшего на место происшествия. Расследование продолжается, но эпизод, конечно, тоже очень показательный. Возникает один единственный вопрос: до каких пор мы будем терпеть выходки чужеземцев? Но есть и хорошие новости. В правительство России направили на заключение законопроект о платном образовании для иностранцев. Для этой категории граждан предлагается установить право получения российского образования на коммерческой основе за счет средств физических и юридических лиц в соответствии с договорами об оказании платных образовательных услуг. Инициативу подготовила фракция ЛДПР. Речь идет как о дошкольном, начальном общем, основном общем и среднем общем образовании, так и о профессиональном обучении. Сейчас по действующему законодательству мигранты обладают равными с гражданами России правами. Их дети в нашей стране учатся на общедоступной и бесплатной основе. Однако бесконтрольное увеличение количества этих учеников и дошкольников, по мнению авторов проекта, привело к дефициту мест в детсадах и школах страны. В настоящее время не хватает около 1 миллиона мест. Новый закон, по мнению депутатов, позволит понять мигрантам, что их семьи в России столкнутся с тем, что бесплатных мест для их детей в школах и детсадах больше не будет, это будут специальные платные классы, где им придется оплачивать образование. Инструмент в какой-то степени позволит отрегулировать рынок трудовой нелегальной миграции. Если документ примут, новые правила заработают уже со следующего года. Между тем, в Татарстане инициативу поддержали не все. Нецелесообразной ее назвал депутат Госдумы от Республики Айрат Фаррахов, который убежден, что необходимо обучать всех мигрантов, чтобы они приняли наши ценности и интегрировались в российское общество. Ужасный и порочный назвал идею разделения обучения для детей иностранцев и граждан страны известный педагог, директор Казанской школы «Солнце» Павел Шмаков. А что насчет всего этого думаете вы, уважаемые зрители? Делитесь своим мнением в комментариях и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Всем добра, всем пока!